Привет-привет, дорогие мои! С вами снова Віта Ніеліта или Віта Крафтс по-русски. Щирое привитание всем дороженьким от белорусочки. И сегодня я пришла с видео, не знаю, буду ли делать мастер-класс или просто покажу какие-то части. Я начинаю свой джемпер из фасонной пряжи, о которой я говорила в предыдущих блоговых видео. Вы можете найти обзор этой пряжи и историю о том, как я ее купила. Я сейчас собираюсь начать новый джемпер регланом сверху. Ничего особенного, обычная лицевая гладь. Не знаю, нужен ли этот мастер-класс по джемперу. Просто хочу вам показать самый первый прием, как я набираю петли на бросовую нить, когда мне нужен открытый край. Я попробовала вязать образец. Я связала образец и... подождите, я вам даже могу показать образец. Вот мой образец. Не пристегивала леску, ничего. Вот, связала образец и измерила просто на предмет того, сколько петель примерно набирать. Я примерно знаю мою плотность. Здесь я буду использовать спицы 4 мм. И вот так выглядит моя лицевая гладь. Я связала резинку, и я поняла, что некрасиво выглядит резинка на этих нитках. Она вся какая-то неровная, потому что, видите, пряжа с такими вот толстенькими штучками. Вот, в общем, я решила, что я буду набирать открытый наборный край, и потом я свяжу, скорее всего, айкорд, так же, как я сделала в своем мохеровом джемпере белом, который магнолия, который вам тоже показывала раньше. В общем, сейчас я просто пришла показать вам, как я буду набирать петли на бросовую нить для этого открытого края. Я буду начинать вязать спицами 40 сантиметров, то есть у меня вот от конца одной спицы до конца. У меня есть, которые разматываются, и вот такие я купила себе 40 сантиметров, просто фиксированные спицы от Knit Pro. Здесь вот у меня 4 миллиметра. И я сейчас буду набирать. Мне понадобится еще крючок. Я взяла крючок на полмиллиметра меньше, потому что мне было лень, честно говоря, искать. А на самом деле нету никакой разницы. Значит, что мы здесь делаем? Сейчас мы будем набирать петли, и потом, когда я наберу эти петли на бросовую нить, я уже буду продолжать вязание по кругу основной нитью. Для начала нам нужно сделать петлю, как она называется, воздушная петля. Я делаю воздушную петлю вот таким образом. Я накидываю маленький кончик на себя, захожу сверху крючком, держу этот хвостик здесь и вытягиваю петлю. Вот, все. Вот у меня готовая петля. Если у вас нету крючка, я вам покажу потом, как сделать это без крючка. У меня есть видео на канале, где я набираю нитки без длинного хвоста. Можете его найти. Там 5 методов набора петель без длинного хвоста. Вот. Но здесь я буду пользоваться крючком, и поэтому я могу связать эту петлю крючком. Если нету крючка, вот, смотрите, то же самое. Держите в левой руке кончик маленький, накидывайте с правой руки наверх, да, и протягиваете вот эту нить в образовавшуюся петлю. Все, вот у вас такая же самая получается первая воздушная петля. Если у вас нету крючка, если вы начинаете иногда особые наборы, вот вы перекинули, провели на серединку и спицы, допустим, вытянули. Вот у вас первая петля. Надели. Беру спицу в левую руку. Надо так, чтобы не гремели у меня эти спицы по поверхности. Значит так. Держим в левой руке спицу, берем крючок, вот так его разворачиваем кверху, да, вот этой вот частью зазубринкой к себе. Значит, беру нить и накидываю ее вот так на левую спицу. Смотрите, вот я прямо подкладываю крючок, накидываю нить и вытягиваю петельку, да. Дальше разворачиваю, крючок вниз, нить накидываю на спицу опять от себя,
Мне неудобно, потому что я держу эту спицу здесь. Дайте я попробую ее закрепить где-нибудь. Потому что, видите, она будет греметь, если я ее отпущу. Сейчас я ее попробую засунуть куда-нибудь в рукав. Нет, не выходит. Придется держать. Так, ну не важно. Вот у меня 2 петли. Накидываю опять от себя. И прямо вот вытягиваю крючком. Вот он у меня снизу. Опять накидываю нить наверх. И вытягиваю сзади петельку. Опять накидываю. И цепляюсь крючком. И протягиваю. Вот считаем у меня. Первую петлю мы не будем считать. Можете даже несколько оставить, да? Можете набрать в начале несколько воздушных петель, но я этого не делаю. Вот я первую петлю не считаю, потому что я ее потом спущу. И считаю 1, 2, 3 и опять накидываю нить от себя и протягиваю, от себя и протягиваю, от себя. Вот и все. Гениально и просто. Сейчас смотрите, если у вас нету крючка, откладываем крючок. Если вам нужно набрать, и у вас нету крючка, и у вас только спицы есть, да, делаем то же самое. Накидываем, потом здесь мы протягиваем как лицевую петлю, и потом нужно вот так вот развернуться вниз, да. Опять накидываем, протягиваем, провязываем обычную лицевую петлю. И вместо того, чтобы вот так вот ее перекручивать, мы подворачиваем вниз. И делаем то же самое. Вот такой набор мы проводим. Вот смотрите, я для своего проекта набрала 104 петли. Хотела вам показать. Вот я уже обрезала конец. Вот у меня здесь 104 петли. И я просто потом провязываю парочку воздушных петель и вытягиваю. И все. Сейчас я соединюсь и начну вязать по кругу. И в конце, когда вам нужно будет убирать эту пряжу, вот эту вот петельку вы вытащите и просто распустите. Вот так. Когда вы свяжете, начинать распускать нужно. Вот смотрите, вот у нас цепочка. И распускать вы этот ряд будете с конца этой цепочки. Разворачиваете свою работу и смотрите, куда смотрят ваши вот эти колосочки. И потом вот с верхней стороны в обратную сторону к началу вы сможете распустить спокойно этот наборный край. И у вас останутся на спицах открытые петли. Вот. В общем-то и все сегодня. Надеюсь, вам понравился этот урок. Подписываемся на канал, жмем колокольчик и вяжем вместе со мной. Делаем этот мир теплее. Всего хорошего. Пока-пока. С вами была Вита Нелита или Вита Крафтс по-русски. И увидимся в следующих видео.